Здравствуйте, это новости Татарстана, в студии Даяна Саитова. В этом году мы отмечаем столетие ТССР, и каждый раз мы рассказываем, каким этот день был в вековой истории нашей республики. 15 января 1935 года в Москве прошел Всероссийский съезд Советов. С докладом выступил председатель Центрального исполнительного комитета правительства ТССР Гумер Байчурин. Он отметил, производство в республике за последние 10 лет выросло в 4 раза. Построены новые заводы, открыты школы, проводят ликбезы. Таким был этот день 85 лет назад, и сегодня войдет в историю. Владимир Путин обратился с ежегодным посланием. Впервые оно было так масштабно социально ориентированным. Сейчас все увидим. Детально о главном. Величие России неотделимо от достойной жизни каждого гражданина. О чем в своем послании рассказал Владимир Путин, выслушал Дмитрий Аренин. Пособия, зарплаты, инновации. Очень активный запрос со стороны общества на социальную справедливость. В Минтруда Республики обозначили задачи на будущее. Как нацпроекты улучшают условия труда и оплаты, а европейский опыт делает татарстанцев богаче. Рамиль Шайдуллин. 4 месяца в ожидании. Почему именно он? Почему кто-то получил, а он остался? Почему пациент не может получить положенные ему по льготам лекарства? Разбирался Салават Мухаммадулян. Сделал 500 операций и стоял у истоков татарстанской трансплантологии. Видя его улыбку, каждое утро ты понимала, что все хорошо, ты будешь жить. Каким спустя год после смерти вспоминают Рената Галеева и его коллеги и пациенты. У них узнал Сергей Хайдаров. Рост доходов, борьба с бедностью, помощь молодым семьям. Все это стало главным на ежегодном послании Владимира Путина Федеральному собранию. Впервые глава государства выступает в начале года. Его обращение в московском манеже слушали члены правительства, главы регионов, депутаты, общественники. Был в зале Рустам Минниханов. Большой блок своего послания Владимир Путин посвятил социалке и начал с национального проекта демографии с поддержки семей. Так, программу Мат-Капитала продлили до конца 2026 года, и получить его молодые родители смогут уже за первого ребенка. Сумма 466 тысяч рублей, за второго еще больше. Предлагаю увеличить материнский капитал еще на 150 тысяч рублей. Таким образом, общий размер материнского капитала для семьи с 2 детьми составит 616 тысяч 617 рублей. При рождении третьего ребенка государство гасит за семью 450 тысяч рублей ипотечного кредита. Семья с 3 детьми сможет вложить в ипотеку свыше 1 миллиона рублей. Еще один важный вопрос – повышение размера выплат малообеспеченным семьям. С января этого года родители, у которых доходы не превышают 2 прожиточных минимумов на человека, получают ежемесячные выплаты на первых и вторых детей, причем до 3 лет. Отдельные условия для тех, у кого еще сложнее с финансами. Предлагаю предусмотреть ежемесячные выплаты на детей в возрасте от 3 до 7 лет включительно. Причем уже с 1 января 2020 текущего года. Чтобы получать такую выплату, достаточно будет подать заявление, а также указать свой легальный официальный доход. Обращаю внимание, нужно сделать эту процедуру максимально удобной и простой для граждан. Для поддержки малообеспеченных с 2021 года во всех субъектах страны ведут социальные контракты. Для этого расширит и финансовую поддержку регионов. Напомним, в рамках контракта государство предоставляет гражданам регулярные выплаты, помощь в повышении квалификации, содействие в трудоустройстве или открытии собственного дела. Во-первых, прошу правительство учесть опыт пилотных проектов и обновить сами принципы социального контракта. И, во-вторых, расширить финансовую поддержку регионов, чтобы уже в 2021 году внедрить этот механизм во всех субъектах федерации. Показателем результативности работы будут не количество заключенных социальных контрактов, а реальное снижение бедности. К слову, в прошлом году Татарстан вошел в число регионов по реализации этого пилотного проекта. В республике заключили 3500 социальных контрактов на 48 миллионов рублей. В итоге более 1500 семей вышли из бедности. 632 человека нашли работу. 51 прошел переподготовку, более 800 стали самозанятыми. Итак, система социальных контрактов уже работает в Татарстане. В прошлом году республика стала пилотным регионом. О результатах сегодня говорили на коллегии Минтруда, а еще о сокращении бедности и улучшении благосостояния. Для этого даже привлекли зарубежных специалистов. Рамиль Шайдуллин с деталями.
Диаграмма 1919 года. Советская власть только установилась. А у каждого рабочего уже были доходы. Архивные фото, крупицы истории ТССР на коллегии Минтруда, где как раз обсуждают зарплаты и убытки. Заработная плата работников продолжает оставаться самым дешевым и доступным кредитным ресурсом для нерадивых руководителей. Поэтому я прошу в текущем году уделить этой проблеме первоочередное значение. Задолженность по зарплате в Татарстане самая высокая в ПФО – 65 миллионов рублей. Но власти готовы бороться с любым превышением полномочий. Вызов для нашей отрасли – это борьба с бедностью. Еще в 2018 году была поставлена задача за 6 лет снизить ее вдвое. Несмотря на сподвижки, в работу включились иностранные специалисты. Татарстан проанализировал Всемирный банк. Они исследовали Казань, Зеленодольск, Челны и другие районы, чтобы повысить их благосостояние. Республика располагает экономическими ресурсами для того, чтобы существенно повлиять на динамику бедности. По данным Минтруда, на борьбу с бедностью в Татарстане в этом году направят более 600 миллионов рублей. Еще одни меры поддержки – национальные проекты. В рамках национального проекта «Демография» мы назначаем уже со 2 января этого года пособие ежемесячное детям на первенца. Вот эти национальные проекты сегодня находят живой отклик у нашего населения. По расчетам экспертов, к 2024 году бедных в республике должно быть не больше 4,5%. В ближайшее время из этой категории намерены вывести 20 тысяч человек. Рамиль Шайдуин, Ринат Сафин, ТНВ, Казань. Татарский язык может быть включен в федеральные госстандарты образования. Такую возможность обсудил сегодня министр образования Татарстана с директорами и преподавателями школ республики. Проведена работа по реализации изучения языков народов нашей страны, как родных, так и государственных, отметил Рафис Бурганов. Обновленные стандарты могут вступить в силу уже с 1 сентября 2021 года. На встрече также затронули вопросы ЕГЭ, безопасности учащихся и профессиональной компетенции учителей. Каждый педагог сам знает свое слабое место, и по его желанию мы готовы его направлять в любую школу России. Мы готовы со своими коллегами эту работу организовать. Она, в принципе, идет там, где идут такие запросы. Мы и своих коллег из других регионов принимаем, и своих отправляем. Об изменениях в образовании в своем послании сказал сегодня Владимир Путин. С 1 сентября этого года все начальные классы обеспечат бесплатным горячим питанием. Владимир Путин отметил, для школьников должны поставляться качественные продукты, а столовые и буфеты нужно полностью оборудовать. Финансироваться это будет как из федерального, так и из регионального и местного бюджетов. По словам президента, современными должны стать и условия для занятий музыкой и ИЗО. В рамках национального проекта «Культура» выделяется более 8 миллиардов рублей на оборудование и музыкальные инструменты для детских школ искусств. Но проблема гораздо шире. Сейчас более 1000 помещений, где размещены такие учебные заведения, обветшали или просто непригодны для занятий. Прошу правительства помочь регионам привести их в порядок. И регионы прошу не забывать, что это ваша обязанность. С 1 сентября 5000 рублей начнут доплачивать классным руководителям. Владимир Путин подчеркнул, на них лежит огромная ответственность. Это доплата за счет федерального бюджета, поэтому сохранение региональных выплат на личном контроле президента. Я хочу обратить на это внимание. Все действующие региональные выплаты за классное руководство должны быть сохранены, уважаемые коллеги. Обращаю на это ваше внимание. Я обязательно посмотрю, что происходит на практике в жизни. Проблемы есть с местами в школах и яслях. Владимир Путин попросил правительство вместе с регионами определить необходимое количество дополнительных мест в школах и внести изменения в национальный проект образования. Нужно не просто строить, но и эффективно использовать все возможности. К яслям у президента вопросов больше. За последние 2 года в стране вместо 90 тысяч создали 78 тысяч мест. У половины еще нет лицензии, отметил Владимир Путин. Уважаемые главы субъектов федерации, дорогие мои коллеги, нельзя так работать. Ну вы чего? Это значит, что мы создали 77,7 тысяч. Да и то не в полноценном режиме, имея в виду, что половина из них не может работать. А к 2021 году нужно создать 177,3. Я вас прошу сделать все, хотя это уже очень сложно, но тем не менее это нужно сделать. Нужно наверстать этот пробел.
Он стал учителем для нового поколения трансплантологов республики. Сегодня в Татарстане вспоминают известного врача Рената Галеева. Именно он в 91-м провел первую операцию по пересадке почки и в дальнейшем спас сотни жизней. Его самого не стало год назад. Каким он живет в воспоминаниях своих коллег и пациентов, расскажет Сергей Хайдаров. Вот его кресло. Здесь великий наш профессор, учитель, работал. В этом кабинете все так же, как и год назад. Компьютер, рабочий стол и даже картины до сих пор напоминают о великом трансплантологе. Ренат Галеев не только спасал жизни, но и учил спасать, говорят его благодарные последователи. Основатель трансплантологии, поднял на высокий уровень и урологию. Многие ученики его сейчас продолжают его дело. Позвонили по телефону, и он из Зеленогорска приехал. В течение 6 часов приехал. Добрый, отзывчивый и неутомимый в работе. Именно Ренату Галееву суждено было стать отцом татарстанской трансплантологии. Первую операцию по пересадке почки он провел в 91 году. Он спас больше 500 пациентов. Ренат Харисович мне сделал родственную пересадку от мамы. И я хочу сказать, что благодаря Ренату Харисовичу он дал мне возможность дальше жить. Он к нам относился как к своим детям, каждому пациенту. То есть, видя его улыбку, каждое утро ты понимала, что все хорошо, ты будешь жить, продолжать. То есть в твоей жизни полностью изменения. И поэтому очень нам его не хватает. В РКБ только за 1 год делают около 40 операций по пересадке почки. Спасенные жизни – лучший вклад в реализацию национального проекта «Демография», утвержденного Владимиром Путиным. Все, что есть сегодня у татарстанской трансплантологии, это и есть наследство Рената Галеева. Даже из Москвы приезжали оперироваться, потому что это, как правило, были безнадежные пациенты. Сергей Хайдаров, Рамзиль Гарипов, ТНВ «Казань». Трансплантология – это высокотехнологичная медицина. Сейчас в республике в год проводят 50 таких операций. За пересадками почек и печени в Татарстан переезжают из других регионов страны. В прошлом году пришлось даже увеличить квоты. Эти достижения в республике стали реальными благодаря национальному проекту здравоохранения. За высокотехнологичной медициной нужно подтянуть первичное звено. Сегодня Владимир Путин этому уделил особое внимание. В этом году в стране завершится развертывание сети ФАПов. Контроль за их работой президент возложил на Общероссийский народный фронт. Это не значит, что все проблемы с ФАПами решены. Хочу подчеркнуть, смысл их работы не в том, чтобы выписывать справки и направления и сходу сопровождать людей, спроваживать людей в райцентр. У специалистов на местах должна быть возможность оказывать реальную помощь людям, использовать современное оборудование и скоростной интернет. С 1 июля будет запущена программа модернизации всего первичного звена здравоохранения. Будут отремонтированы и оборудованы новой техникой поликлиники, районные больницы и станции скорой помощи во всех регионах. На решение этих задач мы дополнительно выделили 550 миллиардов рублей. Более 90% – это федеральные ресурсы. В свою очередь, прошу субъекты федерации найти резервы и вплотную заняться решением жилищных проблем врачей и фельдшеров, особенно в селах, поселках, малых городах. Использовать для этого все механизмы, в том числе служебное жилье. Вопрос подготовки и привлечения кадров Владимир Путин назвал ключевым для здравоохранения. Задача к 2024 году – все клиники должны быть обеспечены специалистами. Президент предложил в новом учебном году изменить порядок приема в вузы по медицинским направлениям. По специальности лечебное дело 70% бюджетных мест станут целевыми. По специальности педиатрии 75%. Квоты на целевой прием будут формироваться по заявкам регионов. Что касается ординатуры, предлагаю по самым дефицитным направлениям установить почти 100% целевое обучение. Причем при поступлении преимущество будут иметь врачи со стажем работы в первичном звене, особенно на селе. И, наконец, как мы и договаривались, с этого года начнет поэтапно внедряться новая система оплаты труда в здравоохранении, основанная на прозрачных, справедливых и понятных правилах. 4 месяца без лекарства. С такой проблемой в нашу редакцию обратился казанец. С сентября в аптеке федеральный льготник Дамир Бектимиров не может получить простой омепразол. В январе к нему добавились еще 3 препарата. Лекарства мужчине приходится покупать на свои деньги. Где положены таблетки и почему в поликлинике молчат, разбирался Салават Мухаммадуллин.
А вот омепразол до сих пор нету. Сколько месяцев уже прошло? Это с сентября? С сентября месяца. Рецепт есть, а лекарства нет. И так уже 4 месяца Дамир Бектимиров покупает омепразол на свои деньги. Хотя мужчина – федеральный льготник. Он служил в Афганистане. С возрастом появились проблемы с давлением, желудком и позвоночником. Каждый месяц ему выписывают пачку лекарств. Только вот в аптеке некоторых, по его словам, часто нет. Без них никак уже. Если от давления я не выпью, у меня давление начинает скакать уже. Если вовремя не выпью. А от желудка это уже, сами знаете, тоже, если не выпьешь, это никак, желудок болеть начинает. Недельные задержки уже как правило, говорит Дамир. Сегодня мы вместе с ним снова попытали счастье и пошли в аптеку. К сожалению, ничего не было. А почему? Почему не было? Одно лекарство уже с сентября месяца. Да, омепразола очень давно нет. Просто почему? Препарат не поступает. А почему? Пока не, ну, я не могу ответить на этот вопрос. Как к нам поступит, мы сразу вас обеспечим. Почему нет лекарств? С этим вопросом мы обратились в поликлинику, куда прикреплен пациент. И в тот же момент препарат появился. Сегодня он уже будет, погрузка идет, он сегодня будет обеспечен данными препаратами. Но почему до нашего приезда лекарств не было? Ответ получился красноречивым. Это может быть какая-то проблема создаться только с тем, что у нас могут появиться побольше пациентов, которые нуждаются в данном препарате. Как вы выбираете людей, которым вы дадите, а которые подождут? Ну, которые выписали, вот они получили, а вот он уже у нас остался на гарантии. 4 месяца на гарантии. Ну, получилось вот так. Почему? Почему именно он? Почему кто-то получил, а он остался? Вопрос так и остался без ответа. В любом случае, главное, что положенные лекарства мужчина должен получить уже в ближайшее время. Как будет дальше, мы можем еще вернуться к этой теме. Салават Тухумадуллин, Адельмин Дубаев, ТНВ, Казань. Как раз о сорванных поставках лекарств сегодня высказался Владимир Путин во время своего выступления. Президент отметил, в этом году должен заработать единый сквозной регистр получателей препаратов, чтобы путаницы здесь больше не было. Изменится и контроль качества лекарств. Знаю, что в прошлом году в ряде регионов были перебои с поставками лекарств, потому что закупки оказались фактически сорванными. И некоторые чиновники позволяли себе рассуждать так, будто речь шла о закупке канцтоваров. Не беда, объявим новые конкурсы. Ну, а люди-то оставались без крайне важных, подчас жизненно необходимых лекарств. Обращаю внимание, такие ситуации не должны больше никогда повторяться. Решать социальные вопросы нужно, опираясь на устойчивый макроэкономический фундамент. Это в своем послании обозначил Владимир Путин. Экономике был посвящен большой блок выступления. Также президент обозначил, как, по его мнению, можно изменить Конституцию страны. Прозвучало много конкретных предложений. О ключевых тезисах Дмитрий Аринин. Ежегодное послание Владимира Путина впервые проходит в самом начале года. Как сказал президент, нужно не откладывая принимать целый ряд решений. Одно из них – запустить новый инвестиционный цикл. В течение ближайших 6 лет налоговые условия меняться не должны. Об этом уже давно говорил бизнес. Налоговые условия для крупных, значимых проектов должны быть неизменны на срок до 20 лет. А требования и нормативы при строительстве производственных объектов зафиксированы должны быть на 3 года. Эти гарантии инвесторам должны стать нормой закона. Не забыл президент и про малый бизнес. Из федерального бюджета регионам будет ежегодно компенсироваться 2/3 выпадающих доходов, которые тратятся на льготы для малого бизнеса. Словом, нужно создать такие условия, чтобы больше стартапов стали сильными компаниями. В своем послании Владимир Путин продолжил и конкретизировал тему возможного изменения Конституции. Ряд политических общественных объединений ставит вопрос о принятии новой Конституции. Сразу же хочу ответить. Считаю, что такой необходимости нет. Вместе с этим президент предложил сразу 7 поправок, которые можно внести в основной закон. Международные договоры и решения судов у нас будут в силе, если не противоречат Конституции страны. Высшие должностные лица не должны иметь иностранного гражданства, а конкретно кандидат в президенты должен жить в России не менее 25 лет. Обсуждается конституционное положение о том, что одно и то же лицо не должно занимать должность президента Российской Федерации более 2 сроков подряд. Не считаю, что этот вопрос принципиальным, но согласен с этим. Статус Государственного Совета России должен быть повышен. Государственная Дума не просто согласовывает, а утверждает председателя правительства, а потом по его предложению и всех министров. Россия должна оставаться сильной президентской республикой.
Поэтому за президентом, безусловно, должно сохраняться право определять задачи и приоритеты деятельности правительства, как и право отстранять от должности председателя правительства, его замов и федеральных министров в случае ненадлежащего исполнения обязанностей или в связи с утратой доверия. Главных силовиков региона, в том числе прокуроров, назначать по итогам консультаций с Советом Федерации. Прокуратура должна стать и более независимой от местных властей, усилить нужную роль Конституционного суда страны. При этом Совет Федерации по предложению президента сможет отрешать судей от должности. Поправки, которые нам предстоит обсуждать, не затрагивают фундаментальных основ Конституции, а значит, могут быть утверждены парламентом. Вместе с тем, учитывая, что предложенные инновации касаются существенных изменений политической системы, считаю необходимым провести голосование граждан страны по всему пакету предложенных поправок в Конституцию Российской Федерации. И только по его результатам принимать окончательные решения. Что должно быть неизменным, так это правда о победе, 75-летие которой мы будем отмечать в этом году. Мы обязаны защитить правду о победе. Иначе что скажем нашим детям, если ложь как зараза будет расползаться по всему миру? Наглому вранью, попыткам переиначить историю мы должны противопоставить факты. В России будет создан крупнейший, самый полный комплекс архивных документов, кино- и фотоматериалов по Второй мировой войне. Как акцентировал президент, Россия может быть и оставаться Россией только как суверенное государство. Величие России неотделимо от достойной жизни каждого гражданина. В этой гармонии сильной державы и благополучия людей вижу основу нашего будущего. Дмитрий Аверин, Ренат Сафин, ТНВ, Москва. И спустя 3 часа после оглашения послания президентом Дмитрий Медведев объявил об отставке правительства в полном составе. Владимир Путин отставку принял. До формирования нового состава правительство будет исполнять свои обязанности. Сегодня послание президента в регионах слушали представители ОНФ. Эксперты, аналитики в Казани собрались в медиаклубе КФУ. В целом сегодня много звучало мнений в разных точках страны. Давайте послушаем самые яркие. По-моему, никогда за последнее время президент не говорил, не вносил такого количества предложений, которые действительно в состоянии изменить жизнь каждой семьи. Проблемы с бедностью, проблемы, которые предложено решать за счет федеральных средств, это очень хорошо. Все, что касается демографии, это такая ласковая бумажка. Через благополучие людей, через уверенность людей в завтрашнем дне есть желание нашего президента увидеть рост демографии. Если мы хотим стимулировать рождаемость, давно я уже об этом говорю, нужно за каждого последующего ребенка, за первого, второго, третьего давать материнский капитал. Вот на сегодняшний день это случилось. Вызывает большое удовлетворение, что в послании поднят один из наиважнейших вопросов горячего питания школьников, особенно младших школьников. Скажу это сейчас как простая мама. Проект про то, что будет компенсироваться оплата горячего питания для школьников 1-4 класса. У меня самой 2 детей учатся в школе. Всегда очень мало, незначительно место уделялось, скажем, системе образования. В вузах, наконец, в том числе поставлены радикальные, тут уже радикальные серьезные вопросы. Если государственные бюджетные деньги готовят востребованных ему специалистов, оно вправе истребовать и отдачи. Да? Почему пошел разговор о целевом заказе, скажем, на специалистов в области здравоохранения, что очень правильно. Теперь будут с более пристальным вниманием относиться к бизнесу с точки зрения уменьшения рисков для бизнеса, получить какую-то уголовную ответственность за какие-то ситуации. Потому что любой бизнес, любое предпринимательство – это все-таки риск. Управление, которое в нашей стране сложилось после 1993 года, по мнению президента, готовы к тому, чтобы быть реформированным, видоизмененным. Провозглашен был тезис о примате законодательства России над международным правом. Очень много нововведений, но видите, как очень часто такая инсайдерская информация, она содержала то, что будет переход к парламентской республике, да? А Путин озвучивает о том, что президентская республика останется, да, поэтому это нуждается в осмыслении. С другой стороны, мы видим явный переход ряда полномочий к органам представительной власти. Что изменило в жизни россиян прошлогоднее послание Владимира Путина? Читайте в интернет-газете «Реальное время».
Сегодня в Москве открылся экономический Гайдаровский форум. Делегация Татарстана также принимает участие в его работе. Одно из решений, полезных для республики и других регионов, продление налоговых льгот для организации резидентов особых экономических зон технико-внедренческого типа. Эту тему лоббировали татарстанцы. О чем еще шла речь сегодня в рамках делового мероприятия, расскажет Идина Газалеева. Сегодня, конечно же, в рамках повестки Гайдаровского форума не было вопроса об отставке российского правительства. Хотя, когда 2 недели назад стало известно, что Дмитрий Медведев впервые за 11 лет не примет участие в работе форума, для многих это стало сигналом, что грядут изменения. И вот сегодня в кулуарах Гайдаровского форума разговор только об этом политическом событии. Виталий Мутко на заседании Ассоциации инновационных регионов России прокомментировал эту ситуацию. Правительство приняло решение подать в отставку, но президент нас попросил исполнять обязанности, поэтому я приехал, исполняю обязанности. Вы пока сразу-то не сильно не расслабляйтесь. Работа членов ассоциации продолжилась с подведением итогов по прошлому году. Рустам Минниханов был переизбран председателем ассоциации. Виталий Мутко, говоря о работе группы Госсовета по строительству, стал докладывать результаты. Из 25 инициатив реализовано 23. Но начинался разговор с шутки. Руслан Николаевич возглавлял даже группу нашу по жилью городской среды. 20. Не сняли. Тебя это не касается. Продолжился разговор уже вполне по-деловому в рамках панельной дискуссии с участием представителей регионов. Рустам Минниханов очень эмоционально обратился к собравшимся с просьбой помогать и содействовать в принятии законопроекта о поддержке инвестиций. По мнению президента Татарстана, у этого документа очень сложная судьба, но его уже необходимо принимать. Какие-то силы все время тормозят. Вот ничего нет, появится что-то. Значит, живем в непростое время. Значит, с Европы, с Америки инвесторов привлечь сложно. Значит, как-то надо находить. Вот, я считаю, что это единственное правильное решение. И сегодня это решение, оно должно быть реализовано. Завтра работа форума продолжится. Дина Газалеева, Матвей Шинкаренко, Александр Ярошов, Евгений Михайлов, ТНВ, Москва. Сегодня в Москве наградили того самого Васильева. Лев Борисович был первым директором завода КАМАЗ. Он оставался бессменным его руководителем 12 лет. За это время с конвейера сошло 300 тысяч большегрузов. Рустам Минниханов преподнес ему сегодня главный орден за заслуги перед республикой. Также сегодня президент вручил ветерану памятную медаль, выпущенную к столетию ТССР. Эту награду, нашу награду, высшую награду Республики Татарстан вручить здесь. Конечно, мы очень желали все это сделать в Челнах, в республике. Большие мероприятия мы провели и 5 числа, и 13 числа. Вас не хватало, но вы всегда были с нами. Вот это действительно был совершен подвиг коллективом КАМАЗа, который вы возглавляли. То есть в чистом поле построить гигант на 150 тысяч автомобилей в год. Еще больше новостей в наших соцсетях ВКонтакте и Инстаграм. Сейчас прогноз погоды. До встречи. В автоцентре марка Nissan Тирана от 849 тысяч рублей. Зимняя резина и 100 тысяч на сервис в подарок. Звоните 4 пятерки 3 единицы. Республиканский конкурс красоты «Мисс Татарстан 2020». Финал 24 января в КРК «Пирамида». Начало в 19:00. Подробности на сайте kassir.ru. Димаш Кудайберген. Грандиозный сольный концерт в Казани. Татнефть-арена. 20 февраля. Мы вместе делаем радио. Ты выбираешь лучшую музыку. Ты выбираешь новости онлайн. Спасибо за твой выбор. Болга Радиосы. Мы первые в Татарстане. Здравствуйте! В студии София Егорова с информацией о погоде на 16 января. В Новый год с новой кухней. Успейте заказать кухню вашей мечты в Данил Мастер с новогодней скидкой 20%. Приходите, Казань, Восстание 23. Звоните 2 167 166.
По данным сервиса Яндекс.Погода, в предстоящие сутки в Бугульме, Бавлах и Азнакаево пасмурно. Снег с дождем, потеплеет до +1. В Набережных Челнах, Нижнекамске и Елабуге облачно, ожидаются осадки, днем +2 градуса. В Агрызе, Менделеевске, Актаныше будет облачно, ожидается мокрый снег и +2. В Арске, Кукмаре, Балтаси облачно, местами снег с дождем, +1-2 градуса. В Болгаре, Дрожжином, Буинске пасмурно, мокрый снег, во второй половине дня с дождем, +2. В Альметьевске, Чистополе, Мамадыше облачно, мокрый снег и +2. Спонсор показа – федеральная сеть медицинских центров «Доктор Ост». Лечение самых сложных заболеваний позвоночника и суставов без боли и хирургического вмешательства. За 10 лет в 10 городах России врачами клиники отменено более 10 тысяч операций. Артрит, артроз, остеохондроз, боль в спине и суставах может надолго выбить из колеи. Выход есть. Доктор Ост самые грозные заболевания позвоночника и суставов лечит по передовым технологиям, без операции и без протезов. Поспешите в Доктор Ост. В предстоящие сутки в столице Татарстана ожидается сырая и теплая погода. В первой половине дня ожидается мокрый снег, во второй половине дня дождь, днем до +2. Ветер западный, сильный, порывистый, до 7 метров в секунду. Атмосферное давление в пределах нормы 754 миллиметра ртутного столба. Влажность воздуха высокая, 90%. Магнитное поле Земли спокойное. Но перепады температур могут негативно сказаться на самочувствии. Берегите себя. В предстоящие сутки вероятность осадков будет небольшой. Плюсовые значения сохранятся.